Привет! Меня зовут Юля. В этом видео я покажу два низкокалорийных безлактозных рецепта с ягодами: клубничное мороженое и вишневый пирог. Сначала приготовлю мороженое. 250 граммов замороженной клубники очень хорошо измельчаю блендером. Получается такая снегообразная масса. Перекладываю клубнику в глубокую миску. Туда наливаю 250 мл кокосового молока. У меня 17% жирности. Добавляю ванилин интенсив со сливочным вкусом. Можно использовать обычный ванилин, но с этим будет повкуснее. Но обычного ванилина нужно будет побольше. Также по вкусу можно добавить любой подсластитель. Хорошенько взбиваю миксером, пока масса не увеличится в объеме. Также можно добавить 1 грамм ксантовой камеди, чтобы консистенция мороженого была более тягучая, но это не обязательно. Убираю эту массу в морозилку на 1 час. Теперь соскребаю ложкой примерзшее мороженое, перемешиваю и снова взбиваю миксером, чтобы текстура мороженого была более однородная. Отправляю мороженое в морозилку еще на час. По истечении этого времени снова соскребаю со стенок и взбиваю. Если вы хотите мягкое мороженое, то на этом этапе уже можно есть. Но я убрала еще на 30 минут, чтобы оно было чуть более плотным. Время всегда указываю, исходя из своей морозилки. Вы, конечно же, ориентируйтесь на свою. Если оно сильно подмерзнет, то перед подачей лучше достать из морозилки и оставить при комнатной температуре минут на 15-20. Вот так просто можно приготовить безлактозное мороженое с абсолютно любыми ягодами и фруктами. Теперь приготовлю простой вишневый пирог. 200 граммов замороженной вишни посыпаю 2 граммами сахарозаменителя и 10 граммами крахмала. Перемешиваю. Теперь смешиваю все сухие ингредиенты для теста. 40 граммов кокосовой муки, 8 граммов подсластителя, немного ванилина по вкусу и 10 граммов разрыхлителя. Перемешиваю. Четыре яйца взбиваю до пышной пены. Если в качестве подсластителя используете эритрит, то лучше взбивать его вместе с яйцами, так пирог получится пышнее. Просеиваю половину сухой смеси. Слегка перемешиваю. Просеиваю оставшуюся сухую смесь. Окончательно перемешиваю на медленной скорости. Перекладываю половину теста в форму диаметром 16 сантиметров. Распределяю тесто по дну. И выкладываю вишню. Думаю, можно было добавить и поменьше вишни, чтобы она легла в один ряд. Выкладываю оставшееся тесто и как бы заполняю им пустоты между вишней. Отправляю выпекаться в разогретую до 180 градусов духовку на 45 минут. Готовый пирог накрыть крышкой и охладить. Разрезать лучше ножом с зубчиками, чтобы вишня разрезалась, а не проминалась. Вот такой простой, но очень вкусный пирог получается. Его также можно приготовить с любыми ягодами. Если вам понравились эти рецепты, поставьте им лайк и подписывайтесь на мой канал. Приятного вам аппетита!